Добрый вечер. О чем общаетесь? Мистецтво, история, ну, трошки политики. Пусто. Ну, Я не специалист. История. Как она... Кто, кто что хочет, то, тот в ней то и находит. Ну, политику давайте попробуем. Что вас цикавит в политике? Вы по-русски можете говорить, а то я как-то по-украински плохо понимаю. Можем. Если принципиально, то ну ладно тогда. Можем. Давайте на русском. Что вас интересует в политике? Ну в политике. В контексте как, так, в кон будущее. В контексте будущее. наших, в контексте наших стран, я так понимаю, что мы не да, полезем. Да, в контексте наших стран будущее. Как вы думаете, к чему развивается политическая ситуация? Какие предпосылки? Пока непонятно, может быть, разные выходы. Может быть, и, и проигрыш, и выигрыш. Выигрыш Украины, вы в каком случае видите? Ну. В случае, когда. Или, или это из области желаний. Ну, и только. Ну, так же, как и выигрыш России из области желания, но ну, единственное, что мы можем сказать, что э, россияне в принципе не знают, какие были планы у их фюрера, поэтому они не могут сказать вообще ни о каких целях в принципе, да, поэтому в любой момент, когда э, фюрер заявит... Вы кослотами кидаетесь, соответственно, поэтому мы вы всегда... можно начинать разбирать в деталях, но чувствую, что вы не готовы. Ну смотрите, какие цели у этой войны, э, какие цели у этой войны? Ну смотрите, да, смотрите, я могу вам объяснить. Объясните. Не, повтор, если... не, не повторяя телевизор, потому что телевизор мы уже поняли. Хорошо, хорошо, хорошо. Да -да, соответственно, да. не повторяю, ну совсем не повторяя не получится, потому что там тоже, говорят, правду. Не, не, а смотрите, основная, имеется, вот, имеется хорошо, в виду. Хорошо, стоп, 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 давайте, стоп. давайте. Я сейчас вас удивлю, чуть-чуть удивлю. Значит, я вот научный сотрудник из Новосибирска, да, соответственно. Там не, как говорится, не политолог, причем физик, не гуманитарь. Значит, меня в том или ином виде, я еще в 2019 году, в начале 2019 -го года сделал для себя вывод, что военный конфликт неизбежен. Значит, вы знаете, что у вас произошло в начале 2019 года на Украине? То, что вот даже в Сибири люди поняли, что война неизбежна. Ну что произошло? А вы внесли в свою конституцию пункт, что целью развития вашего государства является вступление в НАТО. А это является экзистенциональной угрозой для моего государства. И все, а дальше уже Де все. Дело в том, что у вас какая-то эфемерная экзистенциональная угроза от, от строчки в Конституции, а у нас война началась в 2014 году, когда Российская Федерация оккупировала части территории Украины. Ну вот, вот тоже начинаете кидаться лозунгами. Так, в... прав... так, прав... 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 так же, как и вы про экзистенциальную угрозу. Что значит экзистенциальная ну, угроза? Да. Давайте, давайте, давайте по факту, давайте языком да. фактов. По факту, по по факту, факту открываем, открываем угроза. декларацию, декларацию, мой устав, опыт. Вы устав, Вы устав НАТО. Личный на мой опыт. Личный мой опыт. Ваш опыт в качестве кого? В качестве вот, научного сотрудника я вижу, как открываем. санкции НАТО действуют лично на мою научную работу, понимаете? Санкции НАТО. даже не НАТО, а Америки. Давайте так, открываем устав. А вы не готовы послушать. Давай нет, давайте так. Нет, то, что вы под санкциями, ну так я ж не сомневаюсь. Да От... нет, понимаете, не я ли, понимаете, не я, вот научный сотрудник из Сибирского отделения Академии Наук. И что, это плохо, я, что ли? Я, я, я со студентов работаю под американскими санкциями, понимаете? Вся страна стоит под американскими санкциями. И что и что это плохо что ли Ёлки -палки. ну если страна потеряла и, и, если и вы если это, и вы это говорите так спокойно да это что плохо да ну если страна потеряла рамки если страна нападает на соседнее государство то надо же как-то да. э, в границе ну похоже вы не в курсе могу вам рассказать значит я не мог получить приборы и в 90-м году, и в 2000-м году, когда Россия, извините меня, там и Козырев все рассказывал Америке, и, соответственно, там дружили, и была комиссия Россия-НАТО, когда даже были, можно сказать, американские базы на территории России. И... При этом санкции против России действовали. И... Вы в курсе? Нет, не в курсе. Откройте, пожалуйста, пока. Есть такая поправка Джексона-Венника. Были запрещены просто, например, э, за, закупка осциллографов соответствующих параметров в России. Ну, и, нельзя было заниматься, и что? Э, как говорится, современными исследованиями в, в области радиофизики. Нельзя было разрабатывать полупроводниковую технику. Так я вам отвечу на это. И это было в 90-е годы, в 2000 годы. Так я вам отвечу, для этого есть дипломатия. И когда дипломат нормальный работает с американским э, в Америке, там, да, с этими представителями власти, как раз чтобы снять эту поправку, вместо вы того... Меня слышали, вы меня понимаете? не слышите, Вы меня Чего? не слышите, я заканчу, закончу фразу. А ваши дипломаты сидят и высчитывают учебники Украины, которые давно уже сняты с производства и давно не актуальны. Вот ваши дипломатия. Это у вас претензии должны быть к дипломатии. Смотрите, я а вам. Сколько лет, подождите, а сколько лет нужно было, чтобы снять эти санкции? Вот ваша оценка. Я вам объясняю. Нет, сколько? Вот вы скажите, скажите, сколько лет? Я вам объясняю. Когда накладываются какие-то санкции, если они безвременные, то они безвременные. Но их можно снять. Но для этого должна работать э, дипломатия. Ваша дипломатия. А, хорошо, Стоп, значит, давайте, ваше... давайте разберем, Теперь скажите. За что были наложены санкции Джексона Венника, которые действовали в 90-х, 2000-х годах и были отменены только, по-моему, в 2007-м. Так вы же сказали, что... Вы знаете, за что они были наложены? На Еще на Советский Союз. Так вы же гордитесь тем, что вы правоприемник Советского Союза. Вы правы? Мы не гордимся, мы, мы стали ими попав. Подождите, но вы знаете, за что они были наложены на Советский Союз? Нет, не знаю. Расскажите. Они были наложены за запрет выезда евреев в Израиль. После этого развалился Советский Союз. Евреи уехали в Израиль, а санкции действовали. Так вопрос, так я же вам ищу. Никакая дипломатия лет не могла помочь, понимаете? А, а вы, можете, вы, а вы, вы говорите, что а дипломатия, вы, можете... вы какой-то наивный человек. А вы можете мне доказать, что дипломаты над этим бились и не могли это решить? Я вижу, ваши, я, вижу, ваши, я вижу, что ваши. Я вижу, что Я вижу, что Я вижу, что ваши дипломаты, как я уже сказал, читают учебники устаревшие. Я вижу, что ваши дипломаты рассказывают о каких-то зараженных комарах. Вот это на ваши дипломаты способны. А работать дипломаты почему-то они не могут, потому что и видно как раз иллюстрация, что эта поправка до сих пор действовала. Говорите, понимаете, вот как раз я вам, я вам привел классический пример экзистенциальной угрозы, потому что Америка просто не хотела развития нормальному Российской Федерации. Докажите, докажите, это докажите, что я э, вам только что доказал. Докажите, что дипломаты работали в этом направлении. Вот главное. Конечно же работали. Докажите, факт, Конечно же факт, работали. факт. Соответственно, дипломаты это было одним из основных ограничений факт. вступления России в ВТО. Факт. Соответственно, мы была куча переговоров по факт. этому поводу. Факт. что дипломаты работали. Санкції, санкції, блін. Ну, нормально, що санкції, а що, блі. Якщо ви уроди ну, не вмієте жити по-людськи, то звичайно будуть санкції. Якщо, ваші дипломати, блін, читають, застарілі підручники, розказують, в ООН, Витрачають час е дипломатів з усього світу. Типу, зачитимо, давайте, зачитаємо старі підручники, е українські старі підручники. А я кажу, ні, дипломати угу". Лавров, який, е лошадіне ліцо, сука, бля, як він там, да, Озвучував. Ні, дипломати працювали. город Одесса. Что обсуждать? Трохи истории, трохи политики, трохи искусства А чем занимаетесь в Одессе? Працюю. У вас не коснулся закон о а мобилизации, mm, не совсем разумею. Закон, он касается всех. Вы хотели спросить, чьи мобилизуют? Меня после принятия этого закона. Они не мобилизуют. А почему? Ну, что? Я про особые вещи не рассказываю. Я понял, это ваше личное право. Я согласен с вами. Но как вы считаете, насколько этот закон коррелируется со свободой слова, со свободами в Украине, демократии и тому подобное? Ну, давайте разберем с понятиями. Что такое демократия? Це означає, що люди голосують за якихось представників і їхні представники э, займаються управлінням державою. Правильно? Мобілізація яким чином тут э, закон про мобілізацію? Наскільки я розумію, з 2014 го Україна стремилась в Європу і говорила про європейські цінності. А сейчас вам не без виз, а без виїзд включили ще раз, наш закон. І ще до 2014 року говорив, що якщо починається війна, то входить, ну вмикається режим воєнного стану. А режим воєнного стану говорить про те, що і пішло, поїхало. Тому при чому тут безвіз, при чому тут Європа? Зараз у нас воєнний стан. Так от давайте розберемось. З демократією розібралися вона до закону про мобілізацію ніяк. Тепер як свобода, свобода слова до про мобілізацію. Яким чином воно яка стаття цього у вас було много различных интернет-изданий, каналов, телевизионных. Насколько я знаю, очень много сейчас закрыли. Яка стаття закону про мобілізацію вплинула на закриття цих каналів? Скажіть, будь ласка. Ми сейчас говорив вообще о свободах в Украине. Не, ви сказали в контексті прийняття закону про мобілізацію, що буде з демократією і свободою слова? От у мене питання, Але як Я читаю, що це закон. Як він пов'язаний? я считаю, что этот закон коренным образом нарушает свободу перемещения граждан призывного возраста. По-перше, он не порушает свободу перемещения, он просто вносит певні коррективы. По-друге, снова таки, свобода слова. Скажите, какая статья этого закону влияет на свободу слова? Можете сказать? Не, я говорю о свободе слова, о том, что у вас на сегодняшний день закрыто очень много телевизионных каналов, причем закрыто без решения суда. Например. Ну, Например, допустим, канал Интер был такой канал Интер. Он у, вас у нас всі канали початку повномасштабного вторгнення перейшли в один суцільний телемарафон. У нас є один канал, один телемарафон, оцей не телемарафон, Я як і називається. Ну так, да, марафон оцей. Е і все, більше у нас каналів немає. Якщо є якісь канали, вони в інтернетах там щось транслюють. Ну, ясно. Шах вліво, шаг вправо розстріл, я розумію. Та ні, не розстріл. Була дурна думка, що о, треба зробити один канал і розказувати росіянам всю правду на рускому язикі. Спеціально для росіян зробили цей телемарафон. Я розумів, що росіянам, і по факту, які підтримують агресію проти України, їм той канал нахер не потрібен. Наша влада помилково вирішила, що це чомусь потрібно. Ну, от і все. Питання свободи слова у нас взагалі ну, не стоїть. Інша справа, що е, йде е, питання національної безпеки. І коли людина, наприклад, фіксує якийсь прильот, і по якому можна коригувати щось, то, да, то тут не про свободу слова, а про безпеку. Треба розібратися, що таке свобода слова. Якщо сказано, сказано що не фотографуємо, наприклад, е, нам якісь об'єкти, то це ж не про свободу слова. Я розумію. А вот ТЦК, когда плетками загоняют призывников на фронт, или это тоже связано со свободой слова и к мобилизации никакого отношения не имеет? Плет... Такого не было, это все... Плетками? Дивиться, если есть какой-то факт, что кто-то там какими-то Хоча хотя у плитки, такие на нагайкают или что? Я не вижу этого. Если это факт, то это злочин, нужно его расследовать. Да. Ну, а кто-нибудь расследовал, кого-нибудь наказали? Я не вас це цікавить, ну уточніть, подивіться. Мене це я знаю, що не наказали. А звідки ви знаєте? Ну, тому що не було ніяких розслідувань по цьому поводу, нікого не наказали. Так, як зна... і за корупцію. Я знаю, що у нас воєнкоми дуже часто злітають зі своїх посад. Оці керівники ТЦК. Що в Рівному чувак по з дівчатами цілувався, там на камеру злетів? Що в Одесі злетів Малиновського району. Так что тут не требуется рассказывать, что все... Слетают и наказывают уголовно, это абсолютно разные вещи. Понимаете? Вот у вас, допустим, министр обороны заключал контракты на покупку яиц для Министерства обороны по 17 гривен. Вместо того, чтобы его посадить, его отправили в Лондон послом. Понимаете? То есть коррупция, которая у вас расцветает буйным цветом, она никоим образом не пресекает. У мене питання. Чому я повинен з громадянином країни-агресорки обговорювати внутрішні якісь справи корупції? У вас немає корупції? Ви з корупцією розібралися? Ну от розбирайтесь, ваше розібра... ну, краще. Яким чином? Я вам можу примір привести, якщо хочете, Яким чином? За последние 10 лет обитатели Кремля посадили 14 губернаторов за уголовное преступление. А в Украине за последние 10 лет ни одного губера не посадили. Почему? Это значит, что просто вас губернаторы постоянно крадут. Все, я понял. Все, аптека за углом. Блядь, что я буду с ним обговорювати коррупцию в Украине. Ты так за сказал. Ні, ну теж логіка така е, дуже дивна. Ага, якщо у них посадили 10, чи скільки там посадили, 14, то значить у нас так само повинні були посадити. Нормально.